Итак, начинаем трансляцию. Горы Вальбоны, территория Албании. Поехали. Наслаждайтесь видом. Вместе со мной.
этом трансляцию заканчиваю. Я и так проехал свой отель. Он был единственный такой большой. Мы там остановились с товарищем. Так что всем удачи, хороших дорог, приятных путешествий. До новых встреч. Пока. Не забывайте подписываться и ставить лайк.